Ну а на сцене солист музыкального продюсерского центра Маргарита и Вячеслава Дворецких, лауреат первой степени международного конкурса Европоп Контест, участник регионального отборочного тура телевизионного проекта «Синяя птица-2017» Арягин Арсений с песней «Мама». Давайте встретим Арсения аплодисментами. Больших берез, наивных детских слез, когда ругала шутку и всерьез. Вставал и уходил, прощения не просил, как знать, что я таким когда-то был. Мама, я без тебя скучаю, мама. Хожу и поезда встречаю, мама. На грустном мне снова рук твоих. Я иногда боюсь, что в сердце моем грусть поселится я, твержу вернусь в те детские года. Я знаю все там, что быть с тобой навечно, навсегда. Мама, я без тебя всегда скучаю, мама. Жду и поезда встречаю, мама. Как грустно мне с новых рук твоих. Мама, я без тебя всегда скучаю, мама. Хожу и поезда встречаю, мама. Как грустно мне без новых рук твоих. Как грустно мне без новых рук. Арсений Арягин.